включила. Сейчас покажу, как ты прибрался. Вот это да! Пустой гараж стал. Столько мусора это. Это тоже мусор? Да. Ну, ближе подъедь, да и все посмотри. Нифига себе. Пол гаража пустого. Там Да это полочка. вот все, блядь, здесь. Вон она стоит, твоя вторая. Малышка, блядь. Я думала, вон ту малышку бы накрыть. Коляску вон ту. Чтоб она это не Вон запачкала. полы, я тебе говорю. Кто? А, полы? Ну да. А это уже вот, почти оторвал. Да ладно, брось ты ее, пускай будет. А, ее можно сдать на А металл. я тебе про чё? Точно. Этот котел тоже можно сдать на металл. Нахера? А зачем он поломанный? Он не нужен? Он поломанный? Конечно. Нифига себе, половина гаража пустой. Пойдем костер жечь. Ну видишь, у меня Наташки все готово уже. Ну пошли, я отъеду. Ты это вытащишь? А? Пошли, я отъеду, ты А, это бля. вытащишь. Что сделал? Ну я ж ногу проколол, блядь. Пятка Вот болит. только я зашла, что-то с ним случается. В смысле только? До Я- этого ногу проколол, нога Я разболелась. поняла. Ну, Если бы я была тут, я бы тебе сказала, не ходи туда, там гвозди. да. Да. Под мусором ты видишь что-нибудь? Пошли. Ну, пойдем спать. А? Пойдем спать. Ты что, ты грязный, Да похеру. как блядь. чукча. Тебе еще купаться надо. Нет, не буду окупаться. Вот так будешь? Бля, да у нас все нормально вроде. А что? Да это не нужно все. Сейчас этот мусор. А, это гипс, блядь. Гипс, И что, обратно? гипс. А, все пусто. Ругается Альма. Мусор растащила. Да. Посмотрите. Альма мусор растащила. Поэтому надо быстро костер замутить. Пошел вон быстро, блядь. Сука, блядь. Ёбаная, блядь, для тебя нахуй собирал, блядь. Ругается. Ругается. Ой. Альма вот это все по огороду растащила. Блядь, да он пошел вон, блядь. Пошел вон быстро, блядь. Да, иди, блядь. Пошел вон. Быстро, блядь. Сука. И, блядь, легла нахуй тварина. Ёбаная, блядь. Да, сука, дам нахуй. Для тебя нахуй собирал, блядь. Тварь ёбаная. Альма, как бы что? Он ее ругает, ей пофиг.
Альма, я убежу от тебя. Вот это да, как она это все раскидала. Зацепилась об что-то. О, мыши бегают. В гараж все. Сейчас костер зажгут. Покажу вам костер. Посмотрите, какая у нас гора там красивая. Ох, то ли солнце, то ли не солнце. Зацепилась, смотри. Или нет? А? Зацепилась она или Да нет? нет, я уже отвязал ее. Альма, ты что там стоишь? Альмочка. Не похеру, блядь, сучка, блядь. Да, она зацепилась. Иди сюда, Чем-то зацепилась. иди сюда. Видишь? Она из-за травы тяжело идет. А. Вон чего. Сука, блядь. Ай, дай я отойду. Ну сюда иди. Иди сюда, блядь. Сюда иди. Я сейчас убежу. Пойду кроликов. Ну, иди, сука. Что такое, блядь, а? Воспитывает ее. Что это? Хомячки мои кушают. Белый хомячок. Черненькие хомячки. Блядь, закрой, забью нахер, будет сидеть, блядь, сука. Хватит. Красавчики. Травка сушится у них. Вчера я ходила с венком из одуванчиков в парке. Потом мы взяли, мне Саня его сплел. Потом мы взяли этот Вот, венок, блядь, отдельно, да, смотри, с собой принесли. И малышики его съели из одуванчиков. Годильница, ты посмотри. Видишь, что нахуй? Видишь, сколько слов, блядь? Лялечки, Что нахуй? вы тут? Вы что, блядь? Вы тут, маленькие? Видишь, сука, блядь? Маленькие кролички, малышики. Мои красавчики. Мои маленькие красавчики. Попрыгунчики. В тарелку залезли. Сделаю, иначе буду закрывать ее нахуй в будке, блядь. Попрыгунчики. Поскакунчики. Посмотрите, какая красота вдали. О, горы. Это орех, вот это. Самое большое дерево, это орех грецкий. На Альму ругается, потому что она мусор раскидывала. И она постоянно его раскидывает. Постоянно. О, басурманчики. Вот это басурманчики. Ням-ням-ням-ням. Хомячки, барсучки. Затерялся. Я вот этих люблю. Вот они хорошенькие. Малышики. Маленькие малышики. Носики, курносики. Носики, курносики.
будешь поджигать? А? Будешь поджигать? Да. Я иду. Мне надо. Курицы везде накакали. Некуда даже пройти. Нет, нет, я за тебя не пойду. Не мечтай об этом. Сейчас весь костер как зажгет. А я вот тут постою. Не ходи, Альма, не ходи. Пока ты не получила. Лучше не ходи. Все, сучка, сышь, блядь. Сейчас поплетется за ним. Да, прохладненько на улице. У нас сейчас где-то пол-7 вечера. Что-то выкинул туда. Сейчас я поближе подойду. До тебя не пойду, нет. До тебя нет. Ни в коем случае. Вот так. Вот тут буду стоять. Написали в комментариях, что типа у меня неправильно поставлена речь. Что надо делать заготовки и говорить. Ребята, ну вы кино смотрите по сценарию. Передачи по сценарию. Вам не надоело? Вы не хотите чего-то настоящего? Я же не телеведущий, чтобы у меня правильно была поставлена речь. Я обычный человек. Ну, сука, блядь. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Это корешки. Вальма, ты туда не ходи, поняла? Это тебе не шутки. Это огонь. А то будет шашлычком. Да. Это тоже не нужно, да? А? Эти мешки тоже не нужны? Какие? Вот этот. Да не, он нахуй, туда его в яму. О, прямо так тепло стало. Тепло стало. Да ладно. Да. Возле костра. Почти. Ух ты, блядь. Не неси его. Кто любит смотреть на огонь, напишите. Я обожаю смотреть на огонь. И на воду. На озеро или на что-нибудь такое. На море, на озеро, на речку.
тебе? А? Это у Альмы спрашивает. Ага. Она его не достанет. Сейчас будем подзать. Да все. Хватит работать. Все, там еще вывести надо оттуда. Завтра еще у нас будет день. А? Завтра еще будет день. Бум-бам. Сейчас на костер посмотрим. Надо. Прятать пошла мячик порватый. Вообще-то, Альма, он никому не нужен, кроме тебя. Ну, какой пострича. Такое тепло от него. Эй, блин. Чего? Она и так плавится, смотри. Да я знаю. Бутылка. Чистичка, блядь. А где кофе разлил? Тепло? Да, тепло. Ага. Сейчас придет, даст тебе мячик. Сегодня на соседа хочет с ним играться, а дядька щупленький. Она его чуть не повалила. Дурочка. Дай ей мячик, она не достанет его. Иди нафиг, блядь. Сука. А что у тебя там за краска? Что это такое? Коричневый какая-то. А, ну ее, наверное, уже нету, да? Да. Есть она там. Фу, зачем ты палец засунул? А чё, да ей уже хана. А, вода. Вода попала. А эту банку куда? Туда. Она же не сгорит. Краска горит. Обгорит. Все, пускай так лежит. Краска обгорит, а банка будет нужна. А зачем? Под это. Под Шурупы, болты, да? мурупы, всякая фигня. Мгм. Сколько времени? Телефон. Да уже На, иди отсюда, блин. Как ты мне достала уже? играться хочет. Ну да. Надо ей там скосить, чтобы она нормально ходила. Подлиза, подлиза. Ой, так тепло. Ты здесь не пройдешь. Не неси мне свой мячик. Он мне не нужен. Порватый был нормальный мячик. А да, что есть. На, ешь. Что есть, то есть. Ешь. Я один хер, похеру. Все, уже опять насрали. Да, я объезжала там. А? Да, я объезжала. Куриц, видишь? Тепло, да, прям? Да, классно вообще. Костер такой. Ой, блядь. Вот сделаю в гараже себе спалку. Значит, скажи двухспалку. А? Двухспалку, да? Ага, сейчас прям, блядь. Ты ж ночью засышь. Конечно, ты чё? Чтоб мыши по мне лазали. А я понял. Боже У упаси. меня светик, там я сделаю свет прям.
Так ярко будет, светло. бля, И как- крыски, да? Да, И крыс. мышки, крыски. Да, да. И чё? Будешь там делать? М? Там даже Wi-Fi не ловит в гараже. У меня ловит. Как это? А вот так вот. Странно. Это у вас нигде не ловит. Странно это все. Угу. Прохладненько. Без Иди ближе костра. подъедь. Нет, без костра прохладненько. А с М? костром прямо хорошо. Сколько там времени нет вообще? У меня видео пишется. М. Вот на сегодня, ладно, а завтра уже тогда готовлю ее. Кашу Угу. из почек и жира. Да, я все почти костей там не кидаю. Всего почти. Блин, как порядок, блин, везде порядок, блин. Как дождик пройдет, он. Трава вся полезет. Будешь косить косой. Угу. Бах. Я не знаю, сейчас дождик прошел, может покосить попробовать. Да она еще маленькая. Кого? Я косил вот это утром. Ну и чего? Я ж утром вот это косил. Вон Я тут. поняла. Ну, Ну еще ж маленькая. ну и чё? Ну попробуй. Сейчас покажу. О, косит. Ну, кроликом накосил прям хорошо. Они такие радостные. Нямкают. Летом хорошо, конечно. Трава бесплатно. Коси травку. Корми кроликов. Еще 2 гусек. Гусей сюда бы. Не знаю, может быть на следующий год купим. Их что выпустила, они сами пасутся. Траву кушают. Сожги ее, эту штуку. А? Сожги ее, зачем она? Мусор какой-то. Тоже можно. И костер будет еще побольше. Чуть-чуть. Бамс! Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Альма вон кастрюлей тарахтит. Все, управилась? Годельница. Сейчас чуть-чуть побуду, минут 15, пойду домой. Довязала пинетки. Теперь надо всякие украшения сделать. Ну, не знаю, наверное, уже завтра. Что-то я устала. Кто-то скажет, что там пинетки связать? Они такие маленькие. Попробуй их связать. У меня получилось. Я связала спицами. Потом, когда все доделаю, покажу на это, как его, линейку и рядышком их, чтобы вы посмотрели. Ну, сантиметр, наверное, будет одна пинетка. Саня сегодня целый день не ел. Говорю ему, желудок испортишь.
Так нельзя. Человек должен 3 раза кушать. Нормальный человек. Я вот просыпаюсь утром, покушала. В обед покушала. И вечером. Это нормально. Пить хочу. Сережка рыбу нажарил. Нам карасиков угостили нас карасями. Сережка нажарил. Мы ели, он не захотел. Салат сделал. И жареные карасики. А завтра будем зеленый борщ варить. Из курицы, наверное. Завтра еще хочу голову покрасить. То покрасила, но светлая отличается. Еще второй раз покрашу. Альмочка, иди сюда. Альма, Ноги покажу нафиг. иди сюда. Вот сейчас она пойдет и с той стороны обойдет, и поэтому запутается. Ну да. А куда пошла? Поросеночек любимый. Либо стоп забивать до конца, либо что-то брать покороче. Ну да. А то она будет запутываться. Смотри, вот уже запуталась. Конечно. Альма, у тебя голова не работает. На баран, блин. Да? Сучка, блин. Сейчас будет пищать. Хай пищи. Чего, нажрались что ли? Барбосы? Или что? Что ты их кормить вечером уже не будешь? Да не знаю, они лежат, смотрю. И то отдай им, знаешь что? Которые серые шкурки. О, он Чистят. ж там в этом. Да, в пакете. Это самая вкусняшка. Самого вкусного. Да, малышиков. Малышики. Любимые. Любимчики. Я вон этих мелких люблю. Этих тоже люблю. Но тех больше. Ай, белый хочет кушать, а тут ему не дают. Малышам дай сначала. Басурманы. Басурманчики. Малышка. Это они сейчас наяривать будут за милую душу. А я им все и отдам. Да, отдай им все. О, на, кому яблочко быстрее. Пусть чуть-чуть открытие побудет, я посмотрю. Да посмотри. Ты же тут. Смотри, 3 на яблоко налетели. О, О, да есть у тебя трава пошла в жопу, я тебе не дам. Вот они Нямкают. более, блядь. Воды- вот эта квартирка у них. Сам бы жил. О, все налетели на яблоко. Надо им еще дать яблоко. Может их достать, порезать? Да. Чё, да?
Ну, конечно же. Что, конечно. А вот этим надо травы дать. Смотри, бежит. Хочет что-нибудь. Сереге не спится, тоже идет. Белому тоже надо яблоко. Ихней семье. Вот это да. Базурманчики. Ты что, покурить не мог? Базурманчики налетели на яблоко. Нифига себе. Еще двоим не хватает. Она запутала за стол. Нельзя Свинья. выходить. Малыш, не надо. Не надо, малышек. Свинья, блин. Мусор то, что собирал там в этом. Ну, вот эти бумажки, не бумажки. Они яблоко хотят. Шел. Чё, блин, Да. как тяпнет за нос, говорю, будет вот такая слива. Ну и хер с ним. На яблоко напали. Серый, иди посмотри. Только не кури возле меня. Посмотри. Ну, и чё? На яблоко, смотри, как напали. Сейчас Саня пойдет в подвал. Еще одно яблоко притащит. Жуют, жуют, жуют. Иди давай. И этим надо. И травки им надо дать. Не блин, скотина. Милый, смотри, им тоже надо это. Кого? Еще одно яблочко. Кого? Еще одно яблочко. Зачем? Как зачем? А этим? Кому? А, ну сейчас, вот там. Посмотрю. И он травы хочет. Забегал что-то. Белый. Засуетились. Эти уже побольше. Сейчас как этим будет полкилограмма, тогда будем прививку делать. Сейчас погляжу. Да. Басурманчики. Что такое? Нельзя. Вон травы сколько Саня накосил. И еще там накосит. Да, ничего себе. Ну вот как раз на траву тут сидят. Жуют хомяки. Едят. Видишь? А белый? И белый жует, он больше всех жует. Ухи у него растут нормально. Открой-ка мне вон ту дверцу. Да. О, напали все. Убери свои ноги, а то я тебя задавлю. Ой, сейчас я развернусь. Яблоко приехали. Вот они, красавчики. Ой, у меня уже 33 минуты. Сейчас я выключу, а то уже будет длинное видео. Нямкают. О, шкурки нямкают вон. Это серенький.